Вітаємо на каналі Майбутнє. Сьогодні у нас в гостях головна відьма країни Марія Тиха. Машо, розкажи про свої відчуття, сни та видіння. Чого очікувати українцям найближчим часом? Так, касательно моїх снов вопрос, які були видіння, сни і так далі. Я вам говорила касательно того, что мне снился сон про Путина. Это октябрь. Будем смотреть. Напомню еще раз, что я какие-то бумаги в руках держала. Я держала в руках какие-то бумаги. Это какая-то школа была. То есть я перебирала прям как рефераты или что-то типа того. Я почувствовала взгляд в спину и поворачиваю голову, стоит он. Мы пока не понимаем, к чему это. Далее. Мне был сон про Запорожье. Вот, я вчера его озвучивала. Может кто помнит, кто со мной давно, помните, когда-то у меня снился сон, что я стою в отеле Запорожье, там какая-то башня, типа что-то типа того, как замок. Туда был прилет потом. Мне снился снова сон подобный с такой же башней. Я сразу говорю, это место по Запорожью. Вы должны его знать, потому что вы помните, что туда был прилет. Это было год назад. Мой сон. Кто мои ярые фанаты, подписчики, моя семья, они знают, о чем я говорю. Вот, вот эта локация. Очень аккуратно. И вокзал падал, номер два. И смотрите, под Днепру баллистика уже проигралась запорожье я сказала касать на конца недели очень аккуратно в конце недели, пожалуйста, и в частности Киев тоже очень аккуратно этой недели. Вот, вот до конца сентября. Вспоминаем, вспоминаем. Больше такого ничего пока не снилось вроде. По орешнику ми смотрели, было було пусто, по ядерке теж. Не переживайте. Но ще раз говорю, що буду тероризувати все-таки Європу все одно. Тому що там, коли смотрю запад України, там одразу показує, що воно буде летіти ще далі. Типу як захід України, але гостірка пікова. Дальня дорога, тобто далі ще. Що буде далі на Дніпропетровському та Запорізькому напрямку фронту? Ситуація з просуванням ворога на Дніпропетровському напрямку та Запорізькому напрямку. Давайте подивимось зараз на Дніпропетровському напрямку. Ну, э, смотрите, то есть то, что я, в принципе, и говорила, э, все, кто за мной следят, да, вот недавно мы давали прогноз, я смотрю Чернига, мне падает Николаев, обстрел Николаева там буквально вот был на днях. Э, это я к чему веду? К тому, что сейчас по югу какая-то вот обостренная ситуация, вот девятка пиковая падает на юг, видите? То есть вот Запорожское направление, какая-то обостренная ситуация. То есть карта вот страха и так далее. Шестерка пиковая. То есть они планируют расширение. Шестерка пиковая, и десятка бубновая. То есть карты нам говорят, том, что они планируют расширение, и они планируют, как бы вот да, идти дальше. Вот десятка бубновая закрывает шестерку, да? То есть для них сейчас самое такое вот направление важное это все-таки юг. Я бы так сказала, потому что прям карта такая падает. Еще шестерка пиковая. Шестерка пиковая – это дальняя дорога, да, дальняя перспектива. В данном случае карты показывают про расширение всего этого. Другое дело, удастся ли им это. Просто мы посмотрели, вообще какая обстановка, ну такое себе, по Днепру карта лучше падает для нас. Чи отримає Україна достатнюю допомогу від партнерів? Зеленський сказав, що зараз в нас тиждень дипломатії. Нам повинні партнери дати допомогу. Чи буде ця сама допомога від партнерів? Ну, я не очень вже в це вірю, але карта сама вилітіла. От, да, семерка крестовая, зустрічі, шестерка крестовая. Ну, пиковая дама падает. Девятка. Туз бубновый оно. А ну. Восьмерка пиковая. Восьмерка пиковая и пиковая дама. То есть карты нам говорят о том, что для того, чтобы была помощь, нужно эту помощь выбивать постоянно. Через слезы, через боль, через, через страдания, через какие-то негативные разговоры, через какие-то негативные события и так далее. То есть, по сути, типа туз падает, помощь какая-то идет. Но все это через какие-то прям, не знаю, упрашивания, негатив, слезы, когда вот что-то критичное, знаете, случается, вот тогда они уже как бы готовы. Плюс, пожалуйста, не забывайте, мы недавно давали прогнозы. Я же говорю, что мы смотрели чернигов, начал падать Николаев. Прилетело по Николаеву мы начали смотреть другой какой-то город, да, сразу показала Днепр. Днепр следующую ночь обстреляли баллистикой, день или ночь, я не помню, обстреляли баллистикой. Главное, что через сутки произошло. Ребята, очень аккуратно в конце недели. Вот сейчас вот неделя, в конце недели аккуратно, в общем, по обстрелам. Хорошо? У них сейчас какой-то вот действительно, не знаю, какая-то манечка по югу. Чтобы я не смотрела, какие города, не смотрю, падает юг. Ну, блин, вот юг и все. Запорожье. Якую там будет ситуация на Вчера мы смотрели, что только вчера эфир вышел. Говорю, короче, я Чернигов смотрю, мне падает типа Николаева и Одесса, что они будут юг обстреливать. И они вчера обстреливают юг снова, понял? Э, по Запорожью будет такой сценарий, как по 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 Херсонской об, по Херсону? Смотри, просто дело в том, что они стреляют везде сейчас, и по Запорожью, и по Львову стреляют, то есть, ну, как, э, то есть, карты не воспринимают, что на Запорожье сейчас атаки участились больше, нежели были, то есть, оно, вот карта умеренности показывает, что, а, вот, ну, как всегда, mm -hmm. то есть, нету такого, что что-то новое, понимаешь? Смотри, да. просто я если сравнивать, то как бы не вижу я того, что оно ну, участь прям чаще стало. Серьезно. Mm -hmm. Так. Я думаю, что Сальда жив, если честно. Там вчера. Но кто вчера смотрел на другом канале эфир? Мы все видели, что падает постоянно от узпиковых с человеком, да? То есть я так понимаю, что значит. И там мы спрашивали: В общем, зайти на другой эфир, посмотрите. Вот вчерашний эфир на другом канале. Вы все поймете, там все сказано было, понял? Так, покажите нам по Запорожье, пожалуйста, обстрелы. Куда, какие места, что вообще там так. Вообще, я спрашивала недавно, говорю, покажите мне, когда будет обстрел. В частности, меня интересует Киев. Мне показала, там карта звезды выпала. У меня съемки должны быть в конце недели. Но карта звезды это не, не эфир вот так вот, да, на телефоне, как мы с тобой сидим. Это более какие-то масштабные типа съемки. Вот. Я на съемке еду в субботу. То есть это получается либо с пятницы на субботу, либо с субботу на воскресенье. Там что-то может быть, потому что я спросила три раза, мне показала снова карту звезды. Я таки спросила, говорю, покажите, что я буду делать в этот день. И съемки, понял, показывают. А потом день рождения. На день рождения в субботу тоже еду. То есть, ну, туз кубков, типа, гуляют люди, тройка кубков, туз кубков, мероприятие. Понял, какое-то у меня. Это суббота. То есть я не знаю, что там будет в субботе. С пятницы на субботу или суббота на воскресенье. Вот, вот, вот эти дни надо аккуратненько быть, потому что я специально спросила, чем я буду занята. Запорожье. Мне показывают по запорожье, что какая-то местность, какой ЗАГС, местный. Вот не знаю, сколько у вас там ЗАГСов, но за местный ЗАГС. Вот десятка Пентаклей, четверка Жезлов. ЗАГС, район ЗАГСа. И район вокзала. Вот Фортуна падает, и семерка мечей. Касательно вокзала. Семерка мечей очень часто падает, когда разведка какая-то идет. Но mm -hmm. дело в том, что тут может быть разведка, не типа не развед, дрон. А уже какие-то наводчики, блядь, там работают, понял, ходят, вот, с вокзалом что связано еще может быть? Не знаю, насколько у вас вокзал далеко от ЗАГСа и так далее, просто я же не была ни разу. Запорожье, куда можешь прийти? Покажите, пожалуйста. А мне снился вокзал Запорожье, кстати, на днях. Я вспомнила только что сейчас. Вокзал Запорожье снился мне. знаете, что еще? Смотрите, сейчас я просто скажу. Во-первых, мне снился вокзал Запорожья, а во-вторых, мне снилось о, аж поняла, пошло, аж мурашки пошли. Все, я вспомнила сон. Мне снился, что я в отеле. Помните, когда-то мы вышли в эфир, и мне приснился сон, что я в Запорожье стою в отеле. Такой отель, как под, под старинку, что-то вот такое, там какая-то еще сверху, то ли. Туда был прилет, буквально через пару дней после предсказания. Может, ты. Вот у тебя на эфире это было. Может, ты вспомнишь? В Запорожье какой-то отель. Вот кто это вспомнит? Вот вспомните, пожалуйста, тут снова очень долго на эфирах. Вот это очень важно. Вот там может вот пять прилет быть. Вот туда это место. И вокзал мне снился Запорожский. То есть нам показали mm -hmm. места: вокзал номер. Первый или второй? Сейчас. Там два вокзала у вас, я знаю. второй вокзал. Второй вокзал. Угу. И там где ЗАГС. Покажите номер улицы мне. Давайте так спросим. Достаем сейчас три карты. Я достаю три карты номера всегда и плюсую все это. Первая карта. Два. Два. Четыре. Восьмерка получается. Четыре. Четыре плюс четыре. Восьмерка. Угу восьмерка это номер улиц, там дизакс. Вот так вот. Да, мне снился по Запорожью, прикинь, что-то я просто на днях была, я забыла об этом. Ну, давай посмотрю, хорошо, давай так. Можете, пожалуйста, нам показать, насколько сильная там от опасность от всего, и от обстрелов, и от наступлений. То есть, если, если соответственно, город будет, допустим, как Мариуполь, упаси боги, да, я ничего не хочу сказать. Нет. Сейчас покажет тузна. То есть совсем жопа, понял. А если что-то меньше, то соответственно, покажите. Давайте так сравним. Ну, сколько там опасно сейчас? Это стрелово от наступления, все остальное. Шестерка. Это не настолько прям. Угу. Угу. Понимаешь. Ну да, Мариуполь вот туз пиковый, сразу с дамой выпал. То есть сразу уже сравнение, да, какое идет. наскільки mm. разрушен город був. Які небезпеки для західних регіонів України? Вот, я, я ж тобі говорю: смотри, когда-то просто была история, когда я ехала домой. ти пам'ятаєш, да, з Швейцарії я ехала домой. і ми остановились в ровно. Я як зараз помню, просто у мене таке странное відчуття було, в принципі, от Луцька і от Ровно, Не знаю чому. Мені казалось, от коли я в Луцьку остановилась, мені казалось, що я в якомусь картонному картонном домике. То есть я понимаю, что там, ну, маленький город, наверное, за счет этого, понял? Там дышать, блин, нечего, нечем. Mm -hmm. И вот я сидела, я реально хотела, мы кушали там, я помню, что мы кушали, мы захотели поесть, остановиться. Вот, мы кушали, я хотела быстрее домой в Киев. Потому что там как-то мне вот опасно было, понял? Вот как это опасно, чувствовалось просто. То же самое ровно, я там еду, мне как-то вот эти улички такие, вот, вот оно все такое вот узкое, я не знаю, и во Львове я себя чувствую небезопасно. Причем тогда вот тревога западной Украины началась у меня раньше, мы ее обстреливать начали, понимаешь, масштабно. То есть я там была, у меня прям вот ну, такое, я еще мамке по телефону говорила, что хочу в Киев. Я понимаю, что Киев сейчас, а тогда Киев еще больше обстреливали, нежели Львов, понял? Не знаю, у меня как-то такое странное ощущение по западной Украине сейчас.